Этот джентльмен потратил $100 000 на покупку и ремонт пещеры, превратив ее в завидную современную виллу в пещере, чтобы создать уютный дом для своей жены и детей. Пещера имеет площадь 200 квадратных метров, достаточно просторная, чтобы комфортно разместить семью из 10 человек. Гостиная просторная и оснащена уютным камином, который сохраняет тепло в доме даже в холодные зимние дни. Дом также оснащен 4 осушителями воздуха, способными удалять 30 литров воды ежедневно, обеспечивая комфортный уровень влажности внутри пещеры. Здесь можно насладиться обедом с открытыми раздвижными дверями, а кухня выполнена в едином матово-черном стиле, добавляя штрих современной элегантности. Чтобы быть ближе к природе, владелец украсил почти все стены папоротниками и установил красивые хрустальные люстры в каждой зоне для обеспечения достаточного освещения, создавая естественное зрелище, когда свет отражается от скал. Для досуга есть бильярдный стол в зоне отдыха. На соседней стене висит древний окаменелый лист, недорогой, но впечатляющий, вызывающий естественное восхищение. Задняя стена выполнена из натурального песчаника, отполированного, чтобы стать игровой площадкой для детей. Особенно стоит отметить готическую книжную полку, которая издали выглядит как произведение искусства. В главной спальне установлена мягкая двуспальная кровать, на ощупь камни и настенная картинка из мха, делающая комнату ближе к природе. В главной ванной комнате есть красивая ванна с хрустальной люстрой и настенной картиной, создающая благородную атмосферу и представляя себе уникальный опыт купания в пещере. Там также есть душевая кабина, а также отдельный туалет и раковина. Гостевая спальня оформлена в благородном бордовом цвете и включает в себя скрытый осушитель воздуха под меховой скамейкой. Там также есть 2 раскладные кровати на стене для приезжающих друзей и родственников, обеспечивая, что проживание не вызывает беспокойства. Готовы ли вы потратить $100 000 на такую пещеру, чтобы жить в ней?